Итак, снова здравствуйте. Добро пожаловать на наш второй урок свадебного танца. Сегодня мы разберем еще одно движение. Оно очень простое и очень хорошо выглядит, когда его исполняешь в паре. Это шаг с приставкой из стороны в сторону. Итак, посмотрите, как он выглядит. А, Даша будет показывать партию партнерши. И я, соответственно, партнер партнера. Поэтому я буду стоять к вам спиной. Итак, начинать будем... А, партнер начинает с а, левой ноги в левую сторону. А партнерша с правой ноги? Соответственно, а, с, с противоположной а, партнером ноги. Поехали! И раз шагаем в сторону. повторяем то же самое а, в обратную сторону три четыре раз два три четыре еще разок раз два три четыре раз два три четыре теперь то же самое повторяем в паре и раз Три, раз, два, три, четыре. Обратите внимание, что я сейчас стояла с левой стороны от партнера. Да? Девочка не должна закрывать. Должны находиться с левой стороны от партнера, чтобы было удобно шагать. Это очень обязательно. Так, вы изучили второй, второй элемент свадебного танца. Теперь вы можете попробовать сочетать их посмотрев еще раз первый урок. А мы увидимся с вами в третьем уроке. До скорых встреч. И желаю вам удачи.